Ты обижаешься на то, что человек не сделал то, о чем ты ему даже не сказала. И внутри. Ну, он же должен был понять. Здравствуйте. Я Алена Селезнева, гипнопрактик и коуч. Здравствуйте, я Елена Гетманова, психолог, энергопрактик, коуч. Мы проводим эфиры каждую пятницу и разбираем те состояния, которые вроде бы про отношения, но на самом деле это про внутренние процессы. Мгм. И вот это ожидание, что тебя поймут без слов, оно очень частое и очень болезненное. А знакомо вам? Тебе плохо? Ты говоришь, все нормально. Ты устала, но не просишь помощи. Тебе важно, но ты молчишь. Да, он не спросил, он не поддержал, он не сделал так, как ты ожидала. И внутри сразу: ему что, все равно? Конечно, и как это чувствуется? Это обида, это разочарование, это одиночество рядом. Вот, как будто ты одна, даже когда ты совсем не одна. Ну да. Есть такая фраза: у каждого человека своя карта жизни. То есть внутри себя ты понимаешь, как должно быть. Конечно. А у другого человека вообще другая картина жизни. Вообще другая. И он вообще не в курсе, что у тебя там внутри происходит. Совсем. Мгм. И когда ты молчишь, ты как будто ждешь, что человек прочитает твою карту, а он живет в своей. Что происходит на самом деле? Давайте разберемся. Во-первых, ты не говоришь. Тебя не понимают, и ты за это обижаешься. И ты обижаешься на то, что человек не угадал. Естественно. Почему так? Если любит, он поймет. Я не хочу просить. Он должен сам догадаться. И еще страшно вот этот страх сказать просто прямо. Вдруг не услышат, вдруг откажут, вдруг это слишком. Но есть такая простая правда. Если ты не сказала, человек не обязан этого знать. Да. И давайте сделаем такую небольшую практику, вот прямо сейчас. Вспомни ситуацию, где ты обиделась на человека. Представь. А теперь убери его из картинки. Оставь только себя. И честно спроси себя, чего я тогда хотела? Вот прямо просто. Чтобы обнял, чтобы спросил, чтобы помог, чтобы заметил. И скажи теперь вслух или про себя. Мне тогда было нужно, и скажи, что тебе нужно было тогда. И обрати внимание, что происходит внутри. Появляется ясность, становится спокойнее, уходит часть обиды. Потому что ты, наконец, перестала ждать угадывания и озвучиваешь вот свое желание, ты его назвала. Как выходить из этого привычного состояния? Во-первых, не ждать, что тебя поймут без слов. А, Говорить просто и не усложнять ни намеками, ни молчанием. Человек не может догадаться, что у вас в голове. Мне сейчас важно то-то, то-то, то-то. Мне хочется то-то, то-то. Мгм. И говорить — это не требовать. Это давать шанс понять себя. А теперь домашнее задание. Попробуйте одну вещь. В следующий раз, когда захочется промолчать, скажите одну простую фразу. Мне сейчас важно, и проговорите ее. Да, без объяснений. Это просто факт. Дорогие, напишите нам в комментариях, ждали ли вы, что вас поймут без слов. И если вам сложно говорить о своих чувствах,
Мы с Еленой работаем индивидуально. Вы можете написать нам, и мы ответим, мы свяжемся с вами. Да, пусть в вашей жизни будет больше ясности. И меньше обид за то, о чем вы не сказали. Всего доброго и до следующей пятницы. Всего доброго.